Бронислава Вайс, известная под именем Папуша, стихотворение «Ляс». Покохал мне ляс, дал ми цыганское слово, вятр научил мне спевач, Жека плакач помогла, в шиске квятой лещне шие ми спутницы. В шиску цовлеще жиё то сёстры мои и братья. Наимильшие мои лясы думу взносил под небо. Огниска Бога проше бы ляс не заялще огнем. Дичь ютро жичи мище сконче, и в леще моем застану мой немондры песни. И зашпева ей ляс, чарный, зеленый, червоный.